right Органы полиции Херсонской области начали поступать сообщения по факту заводения мошенническим путем сельхозпродукции, а также ее хищения с мест хранения, так правило, склады, складские помещения, ангары. В ходе проведения мероприятий по установлению и раскрытию данных преступлений нами установлены возможные лица, которые причастны к совершению данных преступлений. Это была в целом группа с пяти человек, три из которых жители Херсонской области, Херсона, и два иногородних, иных регионов, это Днепропетровская и Закарпатская область. Объектами для преступных посягательств на эту продукцию были, выбирались преступниками, как правило, это складские помещения, которые находились вне населенных пунктов, и, как правило, на которых отсутствовала охрана, либо отсутствовала должная охрана. Проникновение и хищение продукции производилось в ночное время, для безопасности, скажем так, и дабы остаться незамеченными, преступники четко подходили к совершению данного преступления, именно выставлялись условно говоря, посты надзора, отсекались пути подъезда с таким помещением. Была налажена связь между преступниками, которые информировали о перемещении возможных появлений в месте совершения кражи нежелательных э, свидетелей очевидцев, ну и на э, случай, если будет задержание со стороны э, правоохранителей органа. Также преступники использовали э, для отсекания в случае их задержания самодельные шипы, которые разбрасывались на подъездах к складскому помещению и потом после удачного совершения кражи, соответственно, убирались. Нами была получена э, информация о подготовке к совершению кражи. Мы уже установили именно какой склад, в каком населенном пункте будут проникать преступники. Соответственно, провели спецоперацию, на которую мы задействовали более 50 сотрудников полиции, как и криминальной полиции, так и следователей. Похищенную продукцию преступники сбывали на хлебоприемное предприятие Херсонской области.